Сегодня все мы стреляли из арбалета, и у нас выявились самые меткие богатыри у нас сегодня. Благодарность за победу над врагом метким выстрелом из арбалета Артюшкиной Полине. Артюшкина Полина, молодец, тебе вот такой вот магнитик на холодильник, меткий стрелок. Держи. Спасибо. Ну и все, что полагается для наших половых. Качать. Качать! Как это без стула? Так удобнее. Не закрывай. Раз, два, три. Тому, да, Ничего, подарки, ничего. подарки. Вот. Кто качает, вставайте так, чтобы лицо было видно, кто снимает. А также метким выстрелом из арбалета победил врага сегодня Латышев Андрей Владимирович. Поздравляю! Сколько раз я сегодня не должны качать. Благодарность. Неужели пойдете и качать? Меткий настоящий стрелок. Это на каждый телефон отдельно, как бы, так что можете один на себя, другой на жену, как бы там на своих всех родственников. Садись. Качать. Ну пошлите качать. Побольше тут. Видите? Богатырь-то вон он какой. Три. Ура! А чей стул-то? Соседский. Он будет светиться от радости ночью даже. Вот. Этот стул будет светиться в темноте. Сегодня проверите, потом позвоните домой. А также за победу над врагом метким выстрелом из арбалета Артюшкину Артему. Артем молодец. Сегодня и ты победил. Благодарность. Качать. Все блага, которые мы смогли. Извини, что мало. Ну, сколько можем. Куда пошел? Садись. Не надо, Ну, если нет, то нет. Заставляй. Можно я за него? Можно! Качаем сестру. Давайте втроем. Раз, Держи. три. Молодец. Ну, на этой приятной ноте вообще мы налетала сегодня с вами и попрощаемся. Низкий вам поклон. Спасибо. Рады будем еще вашему приглашению. Приходите к нам. Мы проводим с детьми мастер-классы по изготовлению много чего. Вы знаете, чем занимаемся.